Так, привет с прошедшими праздниками. спасибо, Павел. Ой-ой-ой. Так, а что у вас так тихо? У вас сегодня наград обещали. Не знаю, что там все но были еще есть рыба. Да есть, конечно. Ухилянда, блядь, это просто жесть. Слышно просто. Да этими могилами и в проснулись и выходит гений а весь жалче извергать это уже просто смешно и жалко так блин ты только осознал ли я уже давно осознал что они убогие блин как бы меня ничего не удивляет так да, клев есть ну такой одна рыба вот только одну привет с россии доброе утро А с рыбой что делать будете да посмотрим обычно отдаю обычно юрка он забирает рыбу юрка любит я вот ее замораживаю привожу отдаю ему он там уже с ней разбирается так, рыбалка больше нравится речная или морская? Ой, но с морской рыбалкой у меня опыта нету. Далеко от моря живу. Поэтому выбор очевиден. Давно сидишь. Ну вот стрим 103 минуты идет, вот столько и сижу. Это точно, Артемчик. С них спроса нету. Бля, Женя, по, по, -это, про поросянников, просянников, скажи, бля, тебя, сука, в 8 утра, блядь, больше ничего не интересует, нахуй, ты ёбнутый, блядь. Так, я тоже наловлю и отдаю кому-то. Приветствую, как обстановка в Курске, слава Украине, героям слава. Да что там, работает, пацаны, по Курску? Yeah. Лапти Аладдина там все останавливает, останавливает, блядь, нейтрализирует, защищает Ну, плацдарм расширяется yeah. После войны приезжаю в Якутию рыбачить Ну, разве что, если Якутия станет независимой, блядь Да не, они с утра, блядь, говно жрут, блядь Искандеры тут координаты им давали Так, свежий жареный карасик. Ну, короче, посмотрим. Может и пожарю. Так, в Якутии прям хочется порыбачить. Так, Луганщина, Галиночка, мои витания. Вот ты угораешь, красава. А как по-другому, братан? Так, Дима, доброго ранку. Вчера мои человеки с сыном поймали сазана 9 килограмм. Нихера себе. Про тех, что там два? 2... Три не говорим, но они ловлят на водку, это его, обожают Бажаю того, шуб, класс. что класс. на кивок, наверное, бы боковые ловили. Так, працан Николай, тебе не интересует, что у вас в Сибири и Якутии миллионы гектаров, то и горят. Тебя интересует, тонны. СВТ, его интересует, а бы ему кто-то, блядь, насрал брод. Больше его ничего не интересует. Только б с утра закинуться было чем и все. Так, Индия. Ой. Так, о говнобак, с которого ты постоянно кушаешь, да? В России время к обеду подходит. Не судите по московскому Дима, не знаю, мы что там мы не ловили, а Ну, красавцы. Человек.